Меня зовут Паддингтон. Я медведь из дремучего Перу. Я приехал в Лондон в поисках дома. Теперь самое главное – произвести хорошее впечатление. Алло, я хотел бы внести изменения в страховку дома. Дело в том, что у нас сегодня ночует гость. Медведь. Мне бы хотелось внести в риски возможный ущерб. Да, медведь. Дикий? Не сказал бы. С другой стороны, может, я его еще плохо знаю. Маленький медведь. О нет. Наделает много шума. От продюсера Гарри Поттера. Собак нужно брать на руки. Приключения Паддингтона. Этой зимой в кино.